Друзья, мы продолжаем нашу постоянную рубрику «Я у мамы диагност», в рамках которой пытаемся по прямым или косвенным признакам определить поломку автомобиля. В рамках же этого видео я вам расскажу, как можно определить по стуку поломку автомобиля во время его движения. Речь, конечно же, пойдет в основном о неисправностях, связанных с ходовой частью. Поехали! Удобно, когда ты находишься в автосервисе, есть куча машин, некоторые из них удобным образом тебе разобраны, и можно показать вам и визуализировать, чтобы вы не только представляли, о чем идет речь, но еще и видели, да, в чем суть и за что отвечает тот или иной элемент подвески, и какой стук он при каких условиях может выдавать. У нас испытуемым будет Nissan Tiana 2015 года выпуска. Но это не суть важно. Да, понятно, что типы подвесок бывают разные, там Макферсоны, многорычажки сзади, балки и так далее. Но когда ты видишь, как работает тот или иной элемент, ты все равно будешь понимать и отличать эти самые стуки. И начнем с первого стука, который чаще всего проявляется на небольшой скорости, где-то километров до 20-30 в час, когда ты проезжаешь достаточно крупную неровность и при этом успеваешь оттормозиться. Например, лежачий полицейский. Ну вот 20-30 примерно ты его проезжаешь, возможно ниже. И когда передней осью съезжаешь с этого самого полицейского, есть стук. Соответственно, мы понимаем, что стук происходит по какой-то вертикальной оси, и зачастую, если этот стук где-то вдалеке и немного глуховат, зачастую ему виной становятся шаровые опоры автомобиля. Их можно спутать с некоторыми другими типами стуков, которые мы обсудим далее по ходу видеоролика, однако там есть свои нюансы и методы диагностики, которые помогут вам исключить именно шаровую опору. Чаще всего она крепится к нижней части поворотного кулака и к рычагу. Соответственно, работает она на вот такие вот продольные люфты, работает, когда становится неисправной. Поэтому мы понимаем, что когда съезжаем вот с какой-нибудь неровности, резкой или пологой, и происходит вот такой вертикальный люфт, то, которого быть, естественно, не должно, то есть износ и неисправность этой самой шаровой опоры. Переходим ко второму типу стуков. Стук также проявляется на небольшой скорости, где-то 30-40 км в час и ниже, когда мы уже проезжаем достаточно мелкие неровности, и когда автомобиль вот едет, особенно, знаете, когда? По двору. Когда ты заезжаешь во двор, есть колея, разбитые какие-то вот эти вот элементы, и ты едешь, машина вот так вот немножко переваливается, и ты слышишь, у тебя в подвеске как будто какие-то теннисные шарики вот играют. И вот если вы в этот момент при перевалке автомобиля слышите тот или иной стук, то чаще всего за крен у нас в автомобиле отвечает стабилизатор поперечный, и у него на самом деле поломок может быть не особо-то много. Это либо его втулки, либо непосредственно стойки стабилизатора. Вот в данном автомобиле они вот здесь вот находятся. Диагностируется очень, на самом деле, просто. Вы можете просто остановиться на автомобиле, выкрутить колесо, но для этого нужен второй человек. Выкрутить колесо так, чтобы можно было взяться рукой за эту стойку стабилизатора. Ну, в данном случае, наверное, вправо нужно выкрутить колеса, взять рукой за нее и другого товарища, даже прохожего, попросить покачать автомобиль, левую его часть, если вы диагностируете левую часть автомобиля. Держитесь за стойку стаба, человек качает, если слышите люфт, щелк-щелк, стук-стук, такой же, как вы слышали в салоне, значит неисправно это. Они вообще, их многие считают расходником на самом деле, потому что они стоят на любой автомобиль, ну, практически копейки, да и поменять их тоже стоит копейки. Следующая симптоматика стуков, которая очень сложно с чем-то перепутать, и еще более сложно их вообще не услышать, потому что стук очень громкий, очень сильный, не знаю, звонкий он или глухой, но, короче, его прям ты слышишь точно. Такое ощущение, как будто у тебя что-то в моторном отсеке оборвало. И такая симптоматика чаще всего связана с неисправностью амортизаторов. Услышать их можно при разном, ну то есть по-разному их можно продиагностировать. Например, ты едешь, когда морда автомобиля уходит в какую-то яму, да, достаточно глубокую, или ухаб какой-то резкий, и вот амортизатор работает на сжатие, происходит, если он тем более протек, происходит сильный стук, ты это постоянно слышишь. Либо можно при проезде поворота резко нагрузить ту или иную сторону и таким образом определить, во всяком случае спереди, какой из амортизаторов у тебя неисправен. Резко дергаешь рулем влево, вправо, ну, в пределах разумного, да. Амортизатором является вот эта часть отсюда и до туда, до опорного подшипника. На своих экранах вы можете видеть, как раз аморты менялись на Кашкае, который рядом был. В сборе вся эта конструкция, ну, я ее, во всяком случае, привык так называть, вместе с пружиной амортизатора, я ее называю стойкой.
Как там по учебникам? Скорее всего, так и есть по учебникам. Как вы привыкли? Ну, напишите в комментариях, мне будет интересно почитать. Также добавлю к этому пункту, что еще бывает на стойках обламывает пружины, просто они обламываются из-за износа, из-за того, что давно не менялись, и чаще всего вот такую симптоматику, если амортизатор при этом исправен, вы не услышите никаким стуком, да? Но вы это абсолютно четко можете продиагностировать, опять-таки, выкрутив колесо и осмотрев пружину. Можно при этом, если он недорого стоит, еще и опорник поменять, потому что в любом случае вам делать процедуру развала схождения. Но опять-таки важно понимать, что если у вас обломало пружину, то, возможно, вы такую симптоматику и не услышите. Каким образом эта неисправность определяется на ходу, я уже рассказал. Плюс к этому добавляем саму раскачку, да, когда вы сильно прям затормаживаетесь, морда у вас не должна несколько раз вот этих колебаний делать. Один раз и встала на место, все. Если же проверка производится в статике, в статичном состоянии, когда машина неподвижна, то можно, соответственно, на одну из 4 частей или на каждую понажимать и проскачивать машину. Раскачка не должна быть как на волнах, да, как будто вы раскачиваетесь. Плюс ко всему, опять-таки, можете выкрутить колесо, посмотреть на сам амортизатор, если у него течь или, может быть, запотевание, протереть тряпкой и посмотреть через 2-3 дня, протекает ли далее. Если такая симптоматика проявляется, то необходимо заменять элемент. Четвертый стук, который достаточно сложно отличить от первого и второго, от шаровых опор и от стоек стабилизатора. Он звучит практически так же. Это мелкий стук типа а-ля теннисный шарик, ну, короче, мелкий глухой стук, который слышится при небольшой скорости, при проезде неровности, когда вы заезжаете во двор, пытаетесь парковаться, или если зимой проезжаете какую-то ледяную такую поверхность, знаете, где лед нарос вот кусками, и ты едешь, там что-то подстукивает, мелко, вот как теннисный шарик. Но есть момент, как его можно продиагностировать, об этом я в конце скажу. Короче, симптоматика такого звука указывает на то, что есть неисправность рулевых наконечников и рулевых тяг. Соответственно, устанавливаются они в данном автомобиле вот в эту заднюю часть поворотного кулака, вот сюда вот. И продиагностировать это достаточно просто. Чаще всего этот стук возникает, когда вы проезжаете неровность и при этом виляете немного рулем. Либо мы понимаем, что когда есть неровность и у вас руль от того, что колеса, да, проходят неровности, у вас руль тоже начинает отдавать рулевое колесо, вот такая вот небольшая вибрация. Но вот в чем заключается отличие стука рулевых наконечников от тех же стоек стабилизатора, его можно прекрасно диагностировать, этот стук, в статике, когда вы остановились на автомобиле, беретесь за руль и на неподвижном автомобиле вот так вот дергаете рулем. Если во время вот этого короткого дергания рулем частого вы слышите, что у вас в руль отдает стук, ну то есть есть люфт какой-то, и вы ловите типа тык-тык-тык-тык, как будто у вас там что-то вот кардан, да, соприкасается, то это практически 90% будет проблема с наконечниками рулевых тяг. И, соответственно, вы их также заменяете. А вот следующая неисправность, она действительно может повлиять на безопасность. И этот стук проявляется при езде на любой скорости, когда вы плавно начинаете вилять рулем или проходите какие-то вот такие пологие повороты. Именно при смене положения, при смене направления. Стук этот происходит и зависит от частоты вращения колеса, потому что такой стук может означать раскрутившиеся гайки на колесе. Как вы прекрасно понимаете, что все эти стуки это из практики, из жизненного опыта, да, я все это на своей шкуре, можно сказать, испытал. И открученная гайка колеса также помню этот случай, потому что это достаточно страшная симптоматика, когда ты представляешь, что у тебя могло колесо, остальные гайки тоже могли открутиться, оно могло отлететь. Это достаточно серьезная авария. Каким образом я его услышал? Отъехал от бордюра, ну то есть отъезжаю и слышу что-то не то. Примерно на скорости от уже 15 км в час, как только ты начинаешь менять вектор движения, чуть-чуть направление, соответственно, от ступицы колесо начинает немного отрываться, и оно начинает люфтить и бить по нему. И это биение, частота его учащается с частотой вращения колеса. Чем быстрее ты едешь, тем вот при таких вот пологих поворотах у тебя будет тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Соответственно, оно будет меняться характер при смене направления. Это вот при такой неисправности нельзя точно передвигаться, сразу надо останавливаться и диагностировать. Каким образом, если у вас там нет баллонника, то и не следует диагностировать. Зачем вы вообще ездите, если у вас баллонника нет? Конечно же, подкрутить все гайки, а вообще побить по колесу, по верхней части, по левой, по правой, проехать и опять побить. Но лучше всего проверить, значит, все гайки в обязательном порядке.
В этом случае может быть вероятность, кстати, оператор как-то рассказывал еще в институтское время, у бати отлетело правое переднее колесо на векторе, и он, по-моему, повредил крыло в отбойник, въехав. Но, слава богу, скорость была небольшая. Сколько там было? 60? Он услышал симптоматику, уже право принимал, и в этот момент у него отлетело колесо. Хорошо, скорость была небольшая. И последний, шестой бонусный пункт, который я пытался диагностировать около 1,5 лет на своем Ford Focus. Реально, я что только не менял, и как только я не диагностировал. И машину поднимал, и что только не делал. Короче, симптоматика следующая. Едешь, все нормально. Когда останавливаешься при торможении на скорости около 20 км в час, иногда, не всегда, а иногда, и почему-то только на горячую, происходил разовый стук вот примерно с передней части. Причем с закрытыми окнами это было слышно. Стук. Непонятно, что это такое. При этом 1,5 года назад этот стук проявлялся, может, раз в неделю. И чем дольше я ездил, тем чаще он проявлялся. Потом он начал проявляться 5 раз в неделю, потом каждый день я это слышал, как в пробку попадал, разгонялся до 40, тормозил до 20, так пук. Непонятно, что это такое. Грешил и на продольные вот эти вот сайлентблоки передних рычагов, которые отвечают за, когда останавливаешься, да, за вот эту амортизацию. В итоге я их поменял. А определил я достаточно просто. Включил смекалку. На тот момент, как я сказал, записывал видеоролики, на мне были эти же микрофоны. У меня их 2 штуки, вот 2 передатчика и 1 приемник. Соответственно, я решил на каждое из колесо примагнитить вот эти вот микрофоны. Я их на тот момент только заказал, и они только приехали. Я их решил потестировать вот по-своему. Я взял вот этот микрофон. Левый канал, они пишут в 2 разных канала, в левый и в правый. И установил вот таким образом на магнит. И проехался до симптоматики. Какой канал начал щелкать, я в той стороне и, собственно, начал изучать, в чем дело. Снял колесо и увидел, что там, черт побери, было дело в колодке. Блин, я даже не думал, что в этом может быть история, причем во внутренней части, то есть в колодке, которая прижимает диск с той стороны. Она, видимо, при прогреве то ли расширялась, то ли выходила из пазов, то ли еще что-то, и начинала при торможении, когда я педаль тормоза не нажимал, а наоборот отпускал, она, видимо, как-то отходила в сторону поршня. Короче, вот таким нетривиальным способом, с помощью смекалки, да, и, естественно, передовых технологий можно определить поломку автомобиля. Не обязательно брать стетоскоп там и рядом с машиной 20 км в час бежать, прикладывая его. То есть используйте те средства, которые есть вокруг вас. Если бы была зима, я бы сейчас не стал микрофоны за 10 тысяч рублей сувать в днище, чтобы они все засрались и сломались, скорее всего. Вот. А так с летом мне, конечно, повезло. Поэтому тоже обращайте внимание на симптоматику и диагностируйте автомобиль правильно относительно ваших каких-то действий. То есть по принципу обратной связи. Друзья, если это видео вам понравилось, можете лайк поставить, подписаться на канал, в случае, если вы собираетесь следить за деятельностью моего канала и за моей деятельностью. Если нет, то лучше не подписывайтесь. Лайка будет достаточно. В случае, если вы хотите, чтобы я рассказал о какой-то еще теме относительно диагностики автомобилей, как определить ту или иную поломку, напишите об этом в комментариях. Я комменты зачастую читаю, на некоторые отвечаю и, соответственно, выпишу интересные самые идеи, скомпоную видеоролик и расскажу его в рамках своей постоянной рубрики «Я у мамы диагност». Всем спасибо за просмотр, за поддержку, берегите себя, бодрости духа и удачи.